На ужине уже начинается ужин, люди уже начинают разбирать потихоньку еду. В общем, как я смотрю, жизнь продолжает течь своим чередом, своей чередой, да, так скажем. Все продолжается, а у нас сегодня предпоследний день, сейчас у нас предпоследний ужин, и мы идем в фиш-ресторан. Покажу вам, что там, как выглядит. Я никогда не была там, первый раз, и многие говорят: во, фиш-ресторан, нужно обязательно туда попасть. Записываются люди, иногда попадают даже туда через, ну, в общем, за пару дней до выезда. Так, в принципе, и мы тоже попали. Завтра ночью мы уезжаем, а в ресторан мы идем только сегодня. Так что, в общем, как-то так. Ну, я так смотрю, что ужины продолжаются, и я понимаю, что когда мы уедем, все будет точно так же. Все будут накрывать на стол, все будут кушать, развлекаться, но нас уже не будет. Это печалька, конечно. Очень грустно это, но ничего. Надеюсь, еще когда-нибудь мы вернемся или в подобное место, или сюда же. Вот, так что идемте вместе с нами в фиш-ресторан. Такая немножко грустная нота, но ничего. Покажу вам, что там будет. Подписывайтесь на канал. И обязательно жду вас в комментариях, как вам это видео, что вы интересненькое для себя увидели. Надеюсь, видео будет полезным для вас. Кто-то тут не хочет сидеть. Кто не хочет сидеть? Да, давай. В общем, мы уже пришли. Здесь, наверное, планируется какой-то большой аквариум. Интересно, поставят здесь что-то или нет. В принципе, в море рукой подать и тоже уже рыбки есть. Не знаю, будут они тут что-то делать. Раз поставили, наверное, будут. В общем, вот так это выглядит в таком большом, под таким большим куполом. Расставлены места. Уже все места как бы забронированы, получается. Вот. На столах стоят салфетки, приборы. Все красивенько упаковано. Хлебушек обернутый целлофаном. Для того, чтобы там, ну, в общем, пыль не летела и так далее. Пока ожидание идет, чтобы, в общем, не было каких-то загрязнений. Вот. А здесь такой красивый фонтанчик. Смотрите, я вам поближе покажу. И уже за фонтаном идет море, пляж, лежаки. Сейчас мы выходим в такую арку. Наверное, здесь шумновато, но ничего. Смотрите, какая красота, светомузыка, красивый фонтан. И там виднеются корабли, море. Море, конечно, не видно, все темное. Вот, как вы видите, здесь лежаки. Какой красивый фонтан на заднем плане у нас. Очень красивый. Нам принесли такие супики. И я не знаю, что это за суп, конечно. Похоже на молоко, но он сказал, что там no milk. В общем, здесь суп с креветками. Или с кальмарами. Ну, в общем, очень необычный вкус, интересный. Рыбный вкус. И нам принесли теперь после супа еще вот такое большое блюдо, на котором есть рис. Здесь огурчик, какая-то рыба, креветки, картошечка, типа фри, наверное. Будем сейчас пробовать. Очень выглядит, конечно, все очень аппетитно. Спасибо. В общем, надеюсь, я все время говорю о том, что надеюсь, что моя камера, что будет видно. Здесь хоть и светло, но моя камера очень хорошо. В общем, мы уже покушали. И что я могу сказать? Мне в этом ресторане понравилось. Что понравилось? Рыба была очень вкусная. Кальмары тоже понравились. Здесь в нашей общей столовой тоже дают кальмары, но они не такие вкусные. Мне они не сильно нравятся. Они какие-то там с овощами. Зарезиновые, так скажем. Кто ел кальмары, тот, я думаю, поймет, о чем я говорю. Здесь же они жарены в панировке, в масле, скорее всего, и мне они понравились, такие более хрустящие какие-то на вкус.
Что там еще было? Креветки. Тоже креветки просто обалденные. Обычно такой стандартный рецепт, это когда, знаете, креветки ешь, и еще там как бульон такой от них, и как ешь, и они такие мягкие, вкусные, сочные. Здесь же были креветки, сделаны на гриле, вообще по другому рецепту. Мне креветки очень понравились, хотя понравились не всем тем, кто был со мной. Дальше что было? Там еще был рис и картошка. Вы видели там на этом. Рис я пробовала такой себе, непонятный. Картошка тоже я попробовала. И ну такое. Понятное дело, что этот ресторан специализируется на рыбных разных морепродуктах, поэтому ну вот рыба была очень вкусная. Вот, так что вот как-то так. Мама, да. И мне согласились дать интервью. Поэтому посмотрите, как вот, чтобы не было только мое мнение, но еще и вы могли посмотреть, послушать мнение другого человека. Повторюсь, что этот ресторан бесплатный, в него приглашаются все как гости данного отеля Сио Гул. Вот, ну, как-то так. Не знаю, пошла бы я платно в этот ресторан. Не знаю. Возможно, ради рыбы и креветок, да. Необычно, своеобразно. Вот как-то так. Но я вот такой, прям не гурман, поэтому мое такое мнение второстепенно. Так что пока-пока! Пока-пока! Мы уже покушали, и мне любезно согласились дать интервью, чтобы не только мое мнение я сказала о ресторане, но еще и представляю вам Сергея. Как вам, Сережа, наш ресторан, о котором так много говорили, вот, нужно обязательно сюда сходить. И такая большая, огромная зала, что люди, да, почти, вот мы, считайте, завтра уже ночью уезжаем, да, и получается, что нас записали только вот на день перед уездом. Да, ну я считаю, что вот цены в этом ресторане соответствуют качеству пищи. То есть бесплатно? Да, бесплатно. Бесплатно. Но единственное, что можно было отметить, рыба. Конечно, да, рыбу можно было в ресторане подавать и без костей. Это хоть немного такая с косточками рыба, но косточки такие не очень, можно сказать, опасные. Ну да, да. Даже детям можно такое, в принципе, есть. И рыба, это как бы, мне больше всего понравилось. Рыба, да? Насколько я люблю креветок, что я креветок могу, я не знаю, килограмм креветок спокойно съесть и не жужжать. Ну да, креветки я тоже. Вот, но креветки я люблю больше вот именно китайские, ну, в китайских ресторанах. Или те, которые я делаю сам, но тоже по рецепту, как делают в китайских ресторанах. Что они быстрые такие. Вот в раскаленное масло пшик, так на 10 секунд. Да. Вытаскиваешь, и они еще такие, кажется, что они немного даже полусырые. А здесь они прогрилеванные так хорошо, что они уже рассыпались. Эти креветки. А кальмары? Кальмары, ну вот эти колечки кальмары. Ну, как они и должны, как колечки получаться. Тоже, как на мой вкус, я люблю больше кальмары в салатах вот этих разных, которые тоже быстрого приготовления, чтобы они такие, как мягенькая такая резина была. В этом делали, да. Но здесь они с овощами, ну тоже так ничего. Кальмарчики. Вот что я хотел сказать. Эти кальмары, получается, они были в панировке, да? Панировке, да. И в масле они как-то так обжарили. Угу. И интервью берем. Да. Так, и что там еще у нас было? Ну и рис. Рис я не ем. Не ели, да? Ну то есть, в принципе, этот ресторан позиционирует себя как рыбный ресторан. Да. И как такой бонус для тех, кто сюда приезжает. Получается так, да? Ну я первый раз стоит попробовать. Слышал, что в этот ресторан можно ходить и за деньги кушать. Но за деньги я вряд ли сюда бы пошел. Ну да, уже имея опыт, так скажем, да, как бы. Да, но я не хочу. Да. Некоторым людям нравится, вот именно, чтобы креветки были приготовлены. Да, просто как, я говорю, что это на мой вкус. Да, это понятно. Вот. Спасибо большое, что вы мне согласились дать интервью. Вот. И чуть позже, может, я тоже расскажу, что мне понравилось, что не понравилось, а вы уже сами и
если вы были, потому что некоторые из подписчиков мне писали, что были тоже в этом отеле, если вы были в этом ресторане, попали сюда, то напишите, как вам здесь понравилось или нет. Вот, будет у нас такой мини-отзыв. Спасибо большое за интервью. Вот, пока-пока. Пока-пока. Let me play among the stars. Let me see what spring as I conjure better miles. In other words, Что мы уже поужинали, и сейчас как раз здесь вот продолжается ужин. Давайте я вам покажу, что здесь на улице дают на ужин. У меня видео с ужина уже есть, так что если вам интересно, то можете перейти по ссылке внизу и посмотреть это видео, что дают на ужин в этом отеле. Сегодня же я покажу вам, что дают именно на улице. Так что на берегу моря. О, можно взять, смотрите, разные фрукты. Что я сейчас, в принципе, и сделаю. Так. Дочка, будешь? Ты вот это хотела? Значит, здесь у нас разные сладости. Тут у нас тоже сладкий какой-то пирог. Тоже выпечка какая-то сладкая. Посмотрите, макарошки. Тут все такое же самое. Все подписано тоже. Есть овощи, кабачок или что-то там. Здесь по виду рис, наверное, потом какая-то подливка, еще какая-то подливка тоже подписана. Какие-то тоже овощи, макароны какие-то с мясом, здесь курица, оливки, всякие соусы. Здесь у нас помидоры, тоже соусы, разные овощи. Примерно такой ужин. А еще можно поесть китайской еды и хлебушек взять. Китайская еда нет, китайская еда только утром. Хотя бы здесь можно взять какой-то супик, ложечки, ну и хлебушек. И здесь сидишь в более уютной такой обстановке, мужчина поет, певец. Здесь тут отдыхаешь под свежим воздухом, под навесом. Вот. Последние деньки у нас здесь остались. Красиво, наслаждаются глаза. Мы сейчас идем на ресепшн, что-то там какое-то около ресепшена, какой-то будет праздник для деток, какие-то пригласительные раздавали, так что пойдем посмотрим, что же там. Вот. Всем спасибо большое за просмотр, что были со мной. Это было видео об этом ресторане внутри отеля Сео Гул. Мы сейчас находимся в Египте, так что пожелайте нам хорошего отдыха. Еще осталось совсем немного. Спасибо большое за просмотр. И увидимся с вами, возможно, в Египте. Посмотрим. Пока-пока. Einmal im Monat fahren.
هايل. انت عارف بقى انا سبتك من عينيك وانت فين؟ عارف الكوره. Мы, кстати, тут ни разу так и не играли. لو قعدنا